Вітання. Мене звуть Світлана Ларіна. Ми починаємо нову програму в усаді та хвостеті у нас вдома. Хвилясті попушки у природних умовах живуть в Австралії і заселяють практично весь континент. Природний колір їх забарвлення – зелений. Першими з європейців побачили хвилястого папушку моряки Джеймса Кука у 1770 році. Для аборигенів Австралії бідні папушки слугували їжею. В Європу першим привіз цих пташок орнітолог Джон Гульт у 1840 році. Він же написав книгу Птахи Австралії, що містить 36 томів з кольоровими малюнками. У 1855 році отримали перше потомство папужок у неволі. Незабаром вони поширилися. На всю Європу до Росії хвалястих папужок завезли наприкінці 19 століття. За підрахунками орнітологів, у домашнених хвалястих папужок у світі більше ніж диких на даний момент. Селекціонерами виведено більше 200 їх різновидів. Неймовірне диво природи, птах, що розмовляє у цій програмі. Ми розкажемо вам, як правильно обирати хвалястих папуг. А розкаже нам про це директор зоомагазину Барс Оксана Вікторівна. Оксана Вікторівна, добрий день. Добрий день. Розкажіть, пожалуйста, почому попугаїти така хороша покупка. Попугай – это вообще очень приятная покупка. Она приносит радость. Она приносит радость не только взрослым, но и детям. С ними приятно общаться. Они легко приучаются. Они обучаются разговору. Они дрессируются. Это птица, которая приносит в дом большую радость. А как их правильно выбирать? По каким признакам можно различить мальчика от а девочки? Надо посмотреть прежде всего, как птичка себя ведет, посмотреть на ее оперение. Оперение должно быть ярким, блестящим, хорошо выглядеть. Птичка должна быть живой, на вид здоровый. Если хотите выбрать мальчика или девочку, проще всего спросить у продавца-консультанта. Но в принципе вы можете сами посмотреть по цвету восковицы над клювиком. Если она синенькая, это мальчик. Если она желтенькая, это девочка. А кого лучше выбирать мальчика или девочку? Если вы держите одного попугая, разницы нет. Если вы держите пару, тогда вы должны понимать, что птица не научится говорить, она будет просто просто для птицы это, конечно, интереснее, когда они живут парой. А как правильно их кормить? Для кормления лучше выбирать хорошие корма, которые на сегодняшний день в большом ассортименте имеются в зоомагазине. Их огромный выбор. Есть корма, есть витаминные добавочки, есть витаминчики в капельках, есть колоски. Огромный выбор кормов для попугаев. Как за ними ухаживать? Уход за попугаями прост. Их надо покормить, их надо попоить. Нужно, чтобы у них был мелочек для того, чтобы они могли поклевать, поточить клювик. Нужна палочка для того, чтобы они могли поточить клювик, поточить коготки. Нужны игрушки, которыми птица может играться. Она очень игривая по своей природе, для нее это важно. Нужен бассейн, в котором она будет купаться. Это птица тоже очень нравится. А сколько раз в день их кормят? В принципе, достаточно два раза в день. А вообще-то сухой корм, он должен быть всегда в кормушке. Покупая попугая, что в первую очередь тоже нужно с ним купить, кроме клетки? Кроме клетки, корм, мелочек, песочек. Первые, самые необходимые игрушки, чтобы птице не было скучно в клеточке. Как правило, берут одного попугайчика, ему грустно одному, его нужно развлечь. Поэтому какие-то игрушки, конечно, нужны. А какие это игрушки? Зеркальца или качели? Зеркальца, качельки, маленькие игрушечные попугайчики. Их огромное количество, этих игрушечек. Расскажите, пожалуйста, а как попугаев учить разговаривать? Учить говорить их очень просто. В одно и то же время одни и те же слова. Подходите, говорите, но сначала нужно, чтобы птичка пошла на руку. Ее нужно не хватать на руку, а подставлять ей руку, чтобы она сама села. После этого птичка с удовольствием начнет с вами общаться, улавливать, что вы ей говорите. И таким образом птичка учится. А можно записывать свои слова, например, на магнитофон? Оставлять запись, а самому уходить на работу. Научится так попугай разговаривать? Если это волнистый попугайчик, да. Если это попугай Жако, нет. Ему нужно именно общение. То есть это зависит от того, какой это попугай. Волнистые попугайчики, да. Они будут слушать магнитофонную запись, или же радио, или же телевизор. И будут подражать речи. Хвилястые попушки потребуют догляду. В магазине Барс вы можете придбати клитки, игрушки, витамины и кормы для них. Крім цього, тут вам нададуть кваліфіковану допомогу у виборі цих пташок та докладно розкажуть, як за ними доглядати. У вас є хваляста папушка? Зоомагазин Барс оголошує конкурс на кращий малюнок та відеоролік з вашим улюбленцем. Приносите свої відео та малюнки у зоомагазин у торговому будинку Новий вік з 8 до. Над ты...

I can Батьківщина хвилястих папук, центральна Австралія. Але розмовляти вони можуть на будь-якій мові. Хочете переконатися? Завітайте у зоомагазин Барс, який знаходиться у торговому будинку Новий вік. Обирайте на свій смак та експериментуйте.